Гол. Лично я тебе даю. Давай, на, давай. Одевай и не пальцы. Не слушай ее. Все. Руками не маши. Я дал лично. А, то есть ты ему дал? Я лично дал. А я сейчас поеду к маме. Езжай. Нормально. Ты будешь жить один, сучка. Понял? Вот это целый день. Пошли, пошли. Три минуты. Две. Одна. Это, что, есть еще что-нибудь? Бык. А. Поможешь мне? Сейчас я стол обратно отнесу. И кончик рев. Чтобы он здесь, сука, не стоял. А что надо было Дастархан поставить? Надо его там. Три туда вот так вот. И три яблока. Давай. Чашку. Вон, бери там блюз один, но он дальше есть. Да ладно, подожди, не надо, надо такой. Ну вот. Ну вот на воздух, все, все. Все, все, тащи. Заебись, молодец. Это же монгол. Да, да, да. Как всегда, блядь. Снимай пиджак. Чего ты ебался-то пиджаком? Пиджак снимай. Твоё? Вот и иди нахуй. Пошёл вон отсюда. Ты что начинаешь-то, а? Нахуй пошел! Да ты если бы в гости пришел как человек, не а ты как поросенок себя ведешь. Вали отсюда! Ты как поросенок себя ведешь. Пошел нахуй! Ну ладно, чё? Бери. С Новым годом тебя, братишка! С новым счастьем! Счастья тебе, любви, дай и всего тебе самого лучшего. Дай Бог вам благополучия в семье, чтобы у вас постоянно... Да, оно у нас всегда есть. Нет, взаимопонимание главное. Очень главное, взаимопонимание. Давай, твое здоровье. Твое. Вообще-то, это ему подойди. Снимай, сказал. Да все, успокойся ты. Жду, блядь, три минуты. Кого? Жди. Раз. Снимай! Успокойся ты! Снимай, сказала! Вангол, да. Скинь нахуй, она не уговорила. Я тебе сказала, снимай! Она целый день меня, блядь, доебывает. Все? А. Ты его стирать, что ли? А чего стирать-то? Скажи, чего стирать? Да снимай, сука! Да все, успокойся, успокойся, успокойся. Ты меня не обнимай, ну, успокойся. Нахуй. У тебя вон жена рядом стоит. Успокойся, да чтоб ты не бесилась. Снимай, да ты что такая там, блядь? Снимай, сказала! Все, успокойся. Снимай. Чего ты наезжаешь-то? Нет. Ты что, не понял? Да, чего наезжаешь-то? Я сказал, снимай! И на меня вот так. Я прям... И вообще, этот костюм никогда не одевай, нахуй. Я его одела, нахуй, на свадьбу, вообще на себе. Не ты тебе! Себе. Да пошел ты, нахуй, понял? Пошла ну, ты, нахуй! А ты вообще хуй соси! Тварь ты ебаная! И вообще! Ты не у себя дома, ублюдок! Я к вам в гости, блядь, по-человечески пришел. А мне похуй, куда-то пришел. У меня вон Танька пришла. Тихо, все, не это. Пошел нахуй, тихо. Это мой костюм и будет здесь. Блядь, я устал ты. Уже. Кто ты я? Еще раз пошаришься. Да что тебе сейчас? Он вообще мне дал его, не ты, баба. Да мне похуй. В общем, мы заходили в какой-то магазин сейчас, брали коньяк, да? И? А мы покупали перед Новым годом за 390 рублей, 0,5. Сейчас такой же коньяк стоит по 499. И что дальше? Ну как, что, как так за три дня поднялись цены? Обалдеть можно. А что у тебя планюха-то не покрасилась даже? Зачем? Есть так и есть. Краситься сейчас пока не буду. Надо было ее покрасить, что ты переживаешь. Такой розовый цвет, что ли? Да хоть в розовый. Нет. Это лапхабинку. А почему ты не красишься? А мне нахуя? Мне надо, чего? У меня есть пацан, мне и так покрасит. Нормально, заживаю. Да, холодненько, водичка. Ты Мишу Пашу, да? А ты моего Пашу не трогай. Не, ну Паша а же нет. Тоже красит. Да, Пах? Да, Пах? Таня. Оу.
Вот только сейчас обратил внимание. Ты откуда снег? Упала. Нечаянно. Ага. Понятно. Надо так, наверное, уметь падать. Да. Точно. Мы сейчас сошли гололед. Я цепляла за него. Давай, не рассказывай. Давай я тебе сейчас синяк поставлю. Давай. И нормально будет. И что, и потом тоже скажешь, что упала? Упала. Нет. Нет уж. Ну, хоть вы этого не занимаетесь. Да пошел вон. А ты то скажи и все. Нахуй пошел. Ты весь то, что ли? Вы пьете, я, значит, нет, нахуй. Тихо, ладно. Так, я так посижу. А ты вообще ебальник закрой. Понесло, ё-моё. Вот приходи в гости, блинки. Вот так вот. Вот такая нахуй день злая. Наступившая. Счастье, здоровье, всех благ. Благополучие. Живите долго и счастливо. Да это понятно. И живите благополучно. Это понятно. И чтобы дети радовали. Дай бог вам детишек еще. Понянчи. О, нифига себе. Да, спасибо. Давай. Понянчицы. А ты-то что встал? И сидишь твой. Тоже нахуй за то, что... Давай. С Новым годом тебе. С новым счастьем. Ну ладно. Всех благ. Что? Всех благ. Поехали. Благополучия. Монгол. Иваныч. Говорите. Вам с Танюшей. В 23-м году желаю. В наступившем году вам желаю, чтобы у вас как минимум было два близнеца. Да ты чё? Да. Давай. Блин, бля, буду стараться. Изо всех сил буду стараться. Старайся, как можешь. Так что, всех благ тебе. Умопомрачительно. Сделай красиво. Сделай красиво, бля. Берите. Поехали. С Новым годом. Давай. С новым счастьем. Ну ты сказанул. Быстро стол мне на место поставь. Да что ты не сейчас стол тебе? А ты заткнись, понял? Давай, старый. Ну, брось эту кружку. Давай, я тебя жду. Убирай кружку. Быстренько. Хозяйка Медной горы. А ты, а мне похуй вообще. Веришь, нет? И быстро, чтобы он там стоял. Понял? Не, бойся вилку, один удар, четыре дырки. Это пипец. Я тебе сказал. Ну все, успокой. Вилку положь на место. Я и так спокойно. Я тебе сейчас... Все, положь. Тихо, вилку, тише. Олег. Я не нервирую, просто не понял. Ну, Настя. Танька со мной. Не переживай. Конечно, с тобой. Пошел вон. А что тебе? Я сказал, с моей вилки никто есть не будет. А что, все твои вилки, что ли? Нет, я говорю, тебе хлеба не надо было. У меня дома хлеба. Это моя вилка. Ну пусть твоя вилка. Никто с нее есть не будет! Пусть будет твоя вилка. То, я тебе есть. Сама сейчас заколю нахуй. Твои поебал ударили нормально. Ничего не важно.
Братва, все с Рождеством. В этом году было весело. Как же... А в следующем будет еще веселее. Смотрите, так, братва, давайте, короче, там дачу море, Ждем вам в гостях. Еще утром. Здоровья. Всех, с Новым годом, с Рождеством, сразу же. Чтобы все было на старте, ребята. Да. Я вам кис, чтобы у вас передача устали. Постоянно шелестело в кармане. И кома полные, карман, все электронные, электронные, чтобы почти были все полные. Давайте, радуйте мне, все год, вспомни лучшего. Наша команда вместе. Здравствуйте!